31 год назад был принят закон о государственном флаге Республики Ингушетия. Как отметил в своем телеграм-канале глава региона Махмуд Али Калиматов, этот день стал символом становления ингушской государственности, стремления к миру, стабильности и единству. Флаг – это не просто государственный символ, это знамя, под которым строится будущее, объединяется народ и утверждаются ценности, которыми мы гордимся. Он напоминает нам о долге, мужестве и преданности своей земле. Пусть флаг Ингушетии всегда реет над мирным небом, вдохновляя нас на добрые дела во имя родной республики и России. В Магасе в Башне Согласия прошла выставка Ассоциации ремесленников Республики Ингушетия. На ней были представлены различные виды декоративно-прикладного искусства и предметы ремесленного мастерства. На мероприятие были приглашены студенты, школьники, жители и гости столицы. Ремесленники провели мастер-классы для всех желающих. Выставка была организована при поддержке Центра культуры, спорта и туризма города Магаса. Горячая линия психологической поддержки для выпускников и их родителей будет действовать во время ЕГЭ, сообщил министр просвещения Сергей Кравцов. Основной период сдачи ЕГЭ в текущем году начинается 23 мая. Кравцов также сообщил, что российские регионы готовы к проведению основного и единого государственных экзаменов. Ранее Министерство просвещения внесло в график ЕГЭ изменения. Выпускники текущего года будут сдавать ЕГЭ по математике базового и профильного уровней, а также русский язык не один день, как планировалось ранее, а 2. В Госдуму внесут законопроект о ежегодной выплате для медработников, научных работников, учителей, работников культуры и фармацевтов. Предполагается, что эта выплата будет рассчитываться как разница между суммой уплаченного налога на доходы физических лиц за предыдущий год и суммой налога, начисленного с того же дохода по ставке 6% в полном объеме. Согласно законопроекту, выплата будет назначаться и предоставляться территориальным органам Фонда пенсионного и социального страхования за счет межбюджетных трансфертов из федерального бюджета. Порядок ее назначения будет устанавливаться правительством России. Министерство просвещения до 30 августа сформирует список из 100 лучших советских и российских художественных фильмов для показа в школах. Соответствующее поручение дал президент Владимир Путин по итогам заседания Совета по культуре и искусству. Решить эту задачу министерству необходимо совместно с Советом. Также от них требуется представить предложения по включению в основные общеобразовательные программы с 5 по 11 класс тем, направленных на знакомство учащихся с классическим кинематографом. МЧС по Ингушетии предупреждает, что в течение суток 13 и 14 мая местами в Ингушетии ожидаются сильные дожди, ливни в сочетании с грозой, градом и сильным ветром до 23 метров в секунду. В горах возможен сход селей небольшого объема, а на реках подъем уровня воды до опасных отметок. Правительство России утвердило план по противодействию нелегальной занятости до 2027 года. Документ включает в себя 18 мероприятий, среди которых разработка региональных планов по противодействию нелегальной занятости в России на 2025-2027 годы, проведение комплексных мероприятий, направленных на профилактику, выявление и пресечение фактов трудовой деятельности гражданами с нарушением установленного законодательства и пресечение фактов трудовой деятельности гражданами с нарушением установленного законодательства России порядка оформления трудовых отношений. Кроме того, план предусматривает введение реестра работодателей, у которых были выявлены факты нелегальной занятости, и подготовку методических рекомендаций для регионов по вопросам легализации трудовых отношений.